Всем привет, друзья! Мы уже в Кирилловке на отдыхе, уже в нашем номере люксах. С нами милашка. Стой, дочь, куда ты? Стой, не надо туда идти. Русланчик, иди, поздоровайся. Всем привет. Да, вот они наши апартаменты. Шторкой закрываются. Все четко, мы коляску с собой взяли. Такая беседочка у нас. Холодос, столики. 9 номер. Опа, Степа, Танюш, привет. Привет. Ну что, первое впечатление о Кирилловке? Ну тут так все настроили. Я давно, конечно, Кирилловки не было. Ну да, сколько ты чё уже ты? не было? Года 3, наверное, да? Ну, В общем, вот у нас получается 2 кровати. Здесь будет Танюшка с Миланой спать, а здесь я со школьником. Свой туалет даже есть в номере. Вообще крутяк. Телевизор, интернет, Wi-Fi, вентилятор. Этот номер стоит 650 гривен в сутки. Ну нормально, круто. Мы уже разложились, только заехали. Круто, круто вообще. Мне нравится. По сравнению с тот, что мы со школьником были, это, конечно, намного круче. Дочь, тебе нравится? Милашка бегает, ей нравится. Русланчик, ты что скажешь? Охеренно? Надо загорать. Надо загорать, базара нема. Ну, нам нравится, у нас вон качеля своя даже есть. Вечером тут подсветочка крутая. Все классно, в принципе. Даже тут кухня своя есть. Сейчас пойдем уже что-нибудь закажем, покушаем. Душ с горячей водой, детская площадка. Ну, все, в общем, как положено. Как положено. Так что, чики-бомбони, отдых начинается, ё-моё. Комардёва, что ты? Ты что, шлепки не брал с собой? Нет, я так в носках буду. Ты в носках будешь бегать? Я вот. Вот дает, блин, в носках бегает. Находится тоже нормально в центре. Ну, я считаю, за эти бабки офигенный вариант. Так что чики-бомбони. Опа, Такой опа, танец. опа, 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 опа. Танец счастья, да? Ламбада, ёптель-моптель. Как ты после вчерашнего, кстати? Ехать. Вчера, кто не видел, кто не знал, присяду на картончике. Короче, 11 яиц сырых. ехать, 11 сырых яиц. Ехать. Так сегодня, блин, давал джазу на туалете, блин. Да. Ехать, там битбокс был. Доехали, кстати, нормально с кондиционером, но пробки были. Мы с утра ехали, в 9 часов утра выехали, в 10:30 приехали, 1,5 часа из-за пробок. Но, в принципе, нормально доехали. Долговато чуть-чуть, но пойдет, да? Для сельской местности. Руслан рамой светит. Надо загорать, а то мы белые, ё-моё. Ну, Луська, косявица. Ты первый раз на море, дочь. Пойдем на море, туда ближе к вечеру, да, Танюш? что такая жеребень? Потому что жара конкретная, да. Надо перекусить. Ну все, друзья, будем осваиваться. Смотрите, не переключайте, ставьте лайкосики. Йоу. Мы на общей кухне, получается. Ну все, газ есть, холодильник и кучу тарелок, морелок, микроволновочка. Девчата руки моют, да? Да. Сейчас кусать будем? Конечно. Молодцы. Заказали себе еду, сейчас будем кушать. Уселись за наш столик под абрикосом. Кстати, даже абрикосы есть. Ну да, я попробую. Если что, можно закусывать самогон малый. Будем сейчас нямать. Что мы тут заказали? Я борщ себе заказал. Зайчик. Картошка по-селянски. А Танюшка с Русланом картошечку заказали. На картошечку будешь? Милашный. Дочь, все ты кричишь. Да Руслана можно не кормить, он будет чисто абрикосами питаться, ё-моё. Нормально? Что он тут зеленоватый немного. Да нормально. Ну все, малому тогда ничего не берем, Танюш. Пусть пусть абрикосы хавает. На картошечку. Не хочешь? А что ты хочешь? Хлебушек? Миласька не знает, что хочет. Скажи, это мне все не подходит. Борщик будешь? Ну начисляй, Руслан. По полтинничку. Выпьем.
А я борщика себе. О, вот это вот я понимаю. Дай малышу попробовать. Жиденького. Сейчас дам. Не хочешь? Уже милуйся кусок. Принести. Ей надо что перекусить, она еще ничего не Ты ела. тоже? Да не, я воду буду. Фух, ну что, приятного аппетита. Давай, Руслан, это, ты уже попробовал? Ух ты, какая вилка модная. Ехать, это, блин, это как Ты СССРская. Дегустацию давай снимем, скажи, что ты скажешь. водички пей? Водички. Ну, такой себе. Как говорится, дома всегда вкуснее. Да. Но нам перекусить то, что мы с дороги, чтобы никуда не идти по жаре. Тут на месте есть, готовят там Валентин. домашнюю еду. Что ты мне Валентина дал, малый? Это ты, Валентин, ё-моё. Все ты, дочь. Всё, хочешь чайка попить? Не, не надо. Нет, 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 малыш, так нельзя На, делать. чайка попей. Молодец. Передохни, передохни. Попробуй картошечку. Ну все, будем кушать, да? Танюш, что ты оценила? Ну это не как в ресторанах, да? Да нет, нормальная картошечка. Нормально? Да. Больше на жареху похоже. Вот салатик берите тоже. По ценам что? Тарелка 25. 25 борща, это тоже по 25. И Это 20. салатик 20. Ну так еще. Нормально, короче. Молодец, девочка. Ты хлебусик кусаешь? Картошечку бери. Давай кусай. картошечку попробуем. Не хочет. А жарко-то, конечно, но надо покушать. И пойдем на море, да? Все, всем приятного аппетита. Салатик будешь? Выбрались с Русланчиком уже на пляж. Да, сейчас будет жестко. Будем загорать, а то Руслан белый как сметана. блин. Ехать, у всех тут загар, блин, что, блин, мулаты, блин, какие-то ходят. А мы, я тут, блин, сейчас Ага. надо прикоптиться немного. Девчонок оставили спать, потому что уже Время уже обед. время обед, да, сейчас очень жарко. И девчонки остались в номере отдыхать, ну а мы пошли на разведку обстановки, скупнемся сейчас. И будем. Да. Так Так что что такие пирожки. камеру взяли, сейчас поныряем вместе с вами. О, хотите По-любому. понырять вместе с Русланчиком? О, я вам устрою, блин, эти как аквариум. Не, ну жара конкретная, да? Да, сейчас как... Вот смотрите, Запомните Руслана сейчас и посмотрим в запомните, конце. вот смотри. Запомнили? Вот. Потом я покажу, как горит. Да, как подзагорит он. Лучше, как Ну я говорится, тоже, кстати, белый, ё-моё. Лучше, блин, сгореть, блин, ну потом облазить, ну хай это. Зато приехать за загаром, блин. А не обратно белым, А да? не белым, ехать. 100%. Блин, где ты был, блин, все это время? Не, ну движ нормальный, да? Хоть сейчас 12 часов самое пекло, и то народу валит. А что тут вечером будет, мама не горю, О, блин. что ж тут будет? Ага. Да, ну все, идем на море, будем купаться. Да. Ага, с этой четко, четко с этой видно вообще камерой, да? Бамбусик. Арнольд. Арнольд. Шварценеггер. Все, мы вышли на пляж. Ох, ехать. Самое жесткое, гляньте, катер загруженный полностью. И в чем прикол, типа, на нем ехать, а? Просто типа прогулка. Вот. Но жарит конкретно, Интересно, ё-моё. сколько они там, если по пятихатке, я их много буду везу, блин, до следующего берега, блин. Но жарит конкретно, Да, ты шо? жарит. С ума сойти можно. Такое пекло, просто жесть. Фу, жара огненная. Жаришка огненная. Просто на том катере прокатился и, блядь, с ума сошел, блядь. Ага. Качели, блядь, сильные вообще.
Слышь, ну надо где-то тут уже тормозить. Да, бля. ой, и тут можно. Ух, смотрите, пойдемте Да. покажем медузу. Ого. Да, тут музыка. Чуть-чуть есть, да? Не, ну так море чистое. Вон. Жестко. Водичка бомба, да? Ой-ой-ой. Надо нырять. Я желаю тебя равнять. Ля, давай чуть дальше пройдем, малый. Да тут музыка уже там. Ля, твоего кореша повели, малый. О, брателло мой. На. Тоже Руся же. Что у него срака в гамне, бля? Бля, то Как уже... у тебя, ебать. Не. Вы похожи с ним, ё-моё. Ого, ну тут, конечно, сильно жарко. Ты шо? Опа. Всем салам алейкум. Небо вообще без одной тучки просто же. Ехать, потому что я сказал, что сегодня... Пацаны Михайлович, желающий родился Да, на ну. фоне Красного Азовского моря с обезьянкой, с говорящим попугаем. Сюда вам подходим нашему объективу. Ваши цветные фотографии бортового Нашему завтра. коллективу. Желающий родился своим подобным. Вот Бля, ну медузы есть, короче, везде, по чуть-чуть. А ты их не боишься? Не. А ну в трусы положи. Да нет. Там уже могут джуджулку потапать. Ну что, заходим? Слушай, блин, всякие, блин, грязные бубны. Ничего себе ты красавчик, бля. По берегу пошариться можно что-то найти. Да, о, ля на этом мостике полетел. Пацаны, куда? Что-то угнали мой самокат, блин. Помыть дал, да? А, И забрали. Ну что, идем? А, тут просто кладбище их. Это жесть какая-то. Все, вещички оставили. Идем купаться. Арнольд, бля. Ля, ну тут жесть, короче, меди. дай водичка. Ты в этом карманах. Сразу, вот, как заходить в воду, правильно, слушай. Берете яички, мочите, потом заходите. О, можно... Медуза? Нет, вот. Вот, смотри, вот она. Плывет Умничка, туда. плывет, вот она. Да. Стой, не трожь, дай я его сниму в полной красе. И тут таких много, да, мало? Кто говорил, что медуз нету? О. Вот такая медуза. Вот. Давай на зарубу. Да нет. На- Опа, смотрите. Маленький. Ой-ой-ой. А то мы нагрели сильно. Так гля там перекат как мелко. Сейчас выйдем. Хоть там с раком. Пацаны, давайте. О. Пошел русалку ловить, ё-моё. Я ее сейчас как на спину свой подцеплю. Фу. Ай, бля, ну это жесть, конечно, когда они под водой, понял, дотрагивайся до них, это пипец просто. Такая жестяк, такой именно. Вот она. А, четко. Бомба. Медузы все портят, ё-моё. Весь кайф, да. Кайф ты поймала, тебе всегда мало. Ты не представляешь, как тебе мечтала. Йоу, пацаны, вы шо, утонули? Девочки, вы утонули. Мальчики. А, Пишите, какают, хер возьму. а ты что делаешь? А я? Ого. О, ты смотри в женщину. Извините. Вот дурак, блин. Шайтан. Чуть по макушке не попал.
Видишь, там мелко, дальше не надо идти. Пацаны, вот, показать гриб. Выше головы. Не могу встать, прикинь, братан. Вот там вот так. На норка. Там норка такая. Подмывай. Не, ну в воде четко, да? Четко в воде. Шо? Ля. Ай, блин. Дотронулся до медузы ногой. Да не трожь ее. Ух, вот это жесть. Так они кусаются по факту или нет? Просто Ай, бля, она прям к сраке мне братан, ну прилипла. что-то имеет в виду против нас или Да не что? трожь ее. Я ее сейчас Не ушарахаю. хватит, она прям мне к штанам прилипла. Такая именно, гляньте. Ужас. Вот это ж медузы, малый. Я ебал. Просто когда... И говорят, к лицу надо прилаживать, понял, как процедуры. Короче, берешь их за эту, если за шапку брать, то оно не будет пекти. А если берешь за их щупальца, то будет. Ага. Так что такие пирожки. Малый, ля, он 2 чики, малый. Что скажешь? Блин, Воды напился? Пошли чуть туда, там поглубже. Да, очень, короче, неприятно, когда ты на них попадаешь, реально, да? Что их столько много? Развелось, бля. Нормально? охеренно. Так, короче, скажи, чтоб на метр не подплывали, ё-моё. А то это труба какая-то. Бамбусик. Надо с горки скатиться, мало. Чего? Да то Оно не страшно? Да, нет еще. Пацаны, кто там хотел песочка? Вот сейчас. Вот вам песочек. Для братьев и сестер ничего не жалко. Но в карманы набирай. Домой повезем. В трусы. Так, ну все, выплываем, ё-моё. Смотрите, маленькая. Выплываем. Так, ты что, это жесть. Ай, что-то кусает за яичко. Нашли турнички тут. А ну, Русланчик. Опа! Ты шо, ты шо? Давай, давай, давай. Шо, по чуть-чуть? Ну, а ну на брусе. Ехать на брусе. Широкий? Крылья нормально прокачаешь. Давай, малыха. Что за малыха? Да нет, тут сильно широкая. Тяжко, да? Да, я тоже 5 раз сделал. Ого! Ты шо, ты шо? Зато грудак расширяется. Ох и чин-чин. Будет А здорово. ну, на турничок. Ой, на турнике не могу, бля. Еще и руки скользкие. Колечко поцарапано. Раньше мог выход на 2, сейчас уже не смогу, наверное, бля, да? Старый стал. Не, ну у тебя на такое, во. А, ну тут смогу, а ну тут. А ну, сейчас. Ну, такое. Ебать. Полукровой. Ой, ударился еще жестко. А ну. А ты на одну пробуй. Сначала одну закидываешь. Оп. Теперь вторую. Оп. Давай, давай. О. На одну сделал, ничего себе. Та.
Атлет конкретный. Как там? Пошли, а то сейчас потеем, не дойдем, бля. Забираем шмотки. Все, полетели. Фу, жара конкретная.